речет Господи, заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, и уповай на Него, яко Той избавит я от всех лов честности мятежной, лишь масло не пьяй под целей его надеющийся, оружием будет вся истина Его, не убоишься от страха ночного, от сына летящего дни, от вещего дня приходящего, срящего веса полуденного, победу страны твоей я тысячи тьма ужасную тебе, и вещи не приближится. О, Баче, очима твоим смотришь, и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положилось прибежище твое, не приидет тебе злое, рано не придется телеси твоему, яко ангел злым заповести тебе, сохрани тебя во всех путях твоих, на руках возьмут я, да никогда пристынешь рабами ногу твою, на аспида и Василиска наступивший, попадешь и ларь змея, яко на меня упала, и не славлю и покрыю, и яко позна имя мое, воззовет ко мне услыши, Господи, есть исходишь моего и прославлю его, долго не исполни его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ангельские силы на гробе твоем, и стригущие на плеча, и стоящие Мария в гробе, ищущих нечистого тела твоего, принял неси ады, нищести всех него, встретились девы, данные живот, воскреси из мертвых, Господи, слава тебе.